Самарской области малооблачно, пройдет небольшой дождь с грозой, сохранится жаркая погода, плюс 29, плюс 31 днем, ночью 21-23 градуса выше 0. В Сызрани облака, грозовой дождь, днем плюс 30, ночью плюс 21, южный ветер, скорость 3 метра в секунду. В Тольятти небольшая облачность, дождь с грозой, днем плюс 29, ночью плюс 23 градуса, ветер юго-западный 2 метра в секунду. В Самаре малооблачно, ожидается небольшой дождь, гроза, плюс 30 градусов в дневное время, ночью плюс 21. Ветер юго-восточный 1 метр в секунду, атмосферное давление 750 миллиметров ртутного столба. Температура воды в реке Волга 23 градуса. Прогноз погоды предоставлен погодным порталом esmeteo.ru.